Нет, не верю, потому что слишком много было обещаний, поэтому сейчас нам хочется верить, но ни, никаких надежд. Я думаю, что никто не уверен в том, что он будет дом сдан. Мы надеемся, но не верим, если честно, поэтому посмотрим. Так реагують учасники зборів на питання про здачу будинку. За словами забудовника, воно має статися у червні. Чергова зустріч інвесторів та представників будівельної організації відбулася 24 квітня. На ній будівельники пообіцяли, що будинок по Новобілярській буде зданий на початку літа. Вірять у здачу довгобуду лише забудовники. Якщо я буду все время час... мислити... и себя, так сказать, ориентировать на негативные образы или на негативные ситуации, то они такими и будут, а мы должны все-таки быть оптимистами. Ну, а этот оптимизм должен чем-то подкрепляться в конечном счете. Но я же могу, наверное, перечислить. Вы мне позволите те объекты, которые мы сделали в Южном и спорткомплекс, и эту площадь, и памятник, и дом медицинских работников, и они были сделаны в сроки эти все объекты. Сейчас мы ведем трассу здоровья и полком. И до кризиса, до кризиса мы работали в две смены, до 12 часов на протяжении двух лет. Конечно, за эти годы мы, ну, скажем, прямо пострадали. Нам сейчас сложно из этого всего выходить, но мы выходим. На будівельний майданчик ми прийшли разом із майбутнім жителем. Олег Лук'янцев згадує, на початку 2008 року у швидке наближення здачі будинку віру приваблювали і умови договору. На момент заключення договору ну не буду скривати на 800 гривень за квадратний метр здесь було жильо дешевле. А основний фактор, который повлиял для мене лично, дело в тому, що я оплачував жилье 100%. Вот. И суммы как таковой у меня не было в полном объеме. Вот. Гибкая система оплаты мне давала возможность получения частично кредита. Вот. И был период времени полгода, в течение которых можно было каким-то образом, ну, всеми возможными способами, изыскать часть денег. Вот. И строительство дома было, по-моему, на уровне девятого этажа. На уровне девятого этажа было и оно в тот момент оно велось и перспективы вовремя закончить стройку были очень велики збори виявилися нетривалими и неемоційними инвесторы терплячі выслухали пропозиції забудовника Врешті все залишилися при своїй думці они не, не сдадут даже через три без обещают июне месяце сдать почему как вы считаете Потому Не знаю, что почему? их полком строят, потому что в берег, береговую зону на, дела, вот на берегу море работают. И мне когда на доме работали. И почему они выигрывают тендеры, тоже непонятно, если такая классная организация. Прояснила в том плане, что практически люди поняли, что если даст Бог, то осенью и зимой будет этот дом да. Мы взяли кредит на квартиру, уплачиваем проценты ежемесячно. Естественно, конечно, хотелось бы давно уже въехать, а не жить на съемной. Поэтому, конечно, есть неудобства, и это... Уже длится не один год, не месяц, не два, можно все понять. Как бы. И мы входим уже не первый год в положение компании, но они в наше положение не собираются входить по всей видимости. За то, что платим за три года за эту съемную квартиру, уже могли бы уже другую взять по квартиру. И ждали до это, этого, ждем, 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 ждем. Ну, все, вот так все остается. У меня такая уверенность, потому что мы с генеральным директором поставили перед собой такую цель. Я думаю, что мы достигнем. Конечно, возможно, будут какие-то недоработки, недоделки. Потому что все должно быть прозрачно, откровенно и как-то порядочно с нашей стороны. Что-то мы не успеем, но, по крайней мере, это, как всегда, на всех домах прописывается, и мы это устраним. Но основные инженерные системы будут закончены, мокрые процессы будут закончены, и я думаю, что дом будет введен в эксплуатацию. Олег Лук'янців з 2008 року всі пункти договору вивчив майже на пам'ять. До того, що терміни здачі будуть вкотре не виконані, готовий. Але висувати претензії наміру вже немає. У мене стопроцентно вірено, що здачі вдома в інші місця не пройде. По крайней мере, так як ми цього хочемо. З благоустройством і з підведеннями комунікації, електричества. не временного, а постоянного, вот. А подписать на бумаге это легче всего. Тем более часть описана в договоре, что не подписать договор, ой, не подписать акт принятия, пайщик не имеет права. Вот. И он даже облагается пеней за не подписание акта приема, приема дома. Наступні збори заплановано на середину травня. До цього часу представники забудовника пообіцяли виконати благоустрій та провести тендер на установку ліфту.